Приветствую вас на канале Книги, Истории, Факты. В этом видео я хочу рассказать 30 тайн Китая, крупнейшей мировой цивилизации. Из этого видео вы узнаете следующее. Китайская Атлантида. Что нашли ученые в древнем городе, случайно найденном на дне озера Фушианху? Почему древние китайские зеркала Тоу Куан Чинг называют волшебными? Ни живой, ни мертвый, монах Вук Хак Минь, который сейчас находится во вьетнамском храме. Как выглядит бессмертие? Какие тайны открыли ученым 2500-летние китайские бамбуковые тексты из периода воюющих царств? Загадочная история о Белой пирамиде в Китае, первым свидетелем которой стал пилот Джеймс Гаусман. Что таит в себе Лунью, обширный, великолепный и редкий подземный мир, считающийся в Китае девятым чудом древнего мира? Что говорят геологи о таинственной горе в Китае, раз в 30 лет откладывающей каменные яйца? Зачем и как создавалась терракотовая армия? Почему каждый воин почти 8000-ной армии имеет индивидуальные черты? Какие секреты таит запретный город, самый впечатляющий императорский дворец Китая? Как появилась Великая подземная стена Китая, скрытый от всего мира комплекс, где живет более 1 миллиона человек? Прошу вас подписаться, а также нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. А если это видео вам понравится, прошу поставить лайк. Обращаю ваше внимание, что, как и всегда, в конце видео вас ждет очень интересный бонусный факт для всех досмотревших этот ролик до конца, который вам наверняка неизвестен. И помните, на канале Книги, Истории, Факты вы найдете самые интересные и правдивые факты на совершенно разные темы. Остерегайтесь подделок. Кроме того, несколько самых интересных, популярных, полезных и остроумных комментариев по теме этого видео мы обязательно разместим в заключении следующего ролика с указанием авторов комментариев. А в заключении этого видео мы разместим такие комментарии, которые зрители оставляли к предыдущему нашему ролику. Китай был мировой державой еще задолго до того, как появились многие современные государства. И несмотря на то, что эта страна играла большую роль в политических и военных кризисах мирового прошлого, мы еще многого не знаем об этой великой державе. В этом видео мы хотим рассказать о некоторых, действительно загадочных вещах, произошедших на китайской земле, и тайна которых до сих пор не раскрыта. Кроме того, мы расскажем множество интересных фактов о Китае. 1. Желтый император. Желтый император был известен как Хуанди. Согласно древним китайским текстам, это он принес людям знания, благодаря которым потом и появилась китайская цивилизация. А еще он обладал передовыми технологиями и вызывал дракона в металлической чешуе. Этот летающий монстр переносил императора в любую часть Китая с удивительной скоростью. Если вы подумали, а не был ли Хуанди инопланетянином, то вы не первый, кому закралась эта мысль. Но в любом случае, Желтый император является очень заметной фигурой в китайских легендах. 2. Китайская Атлантида. Что нашли ученые на дне озера Фушианху? Чаще всего великие археологические открытия получаются совершенно случайно. Так и вышло, когда в Китае на дне озера Фушианху обнаружили что-то необыкновенное. Сейчас ученые-археологи и историки вспоминают об увиденном как о чем-то нереальном. Итак, когда китайским военным в 2006 году приспичило проводить испытания нового подводного оборудования, они выбрали для этих целей высокогорное озеро, которое сравнивают по размерам и глубине с нашим Байкалом. Находится оно на высоте 1750 метров над уровнем моря. Приборы, которые испытывали военные, показали, что под водой находятся крупные объекты, подводные строения, по форме похожие на гигантские пирамиды. А далее выяснилось невероятное: под водами озера находится большой древний город. Российские ученые подключились к исследованиям уже в 2010 году. В совместную российско-китайскую экспедицию входили археологическая группа 722 Кунминского университета, дайвинг-центр Dive Disport, подводный археолог Баолинг,
Дайверы Леонид Гаврилов и Евгений Спиридонов. Экспедиция длилась 10 дней. Было установлено, что подводным строениям не менее 12 тысяч лет. Возводили их из огромных каменных блоков. Размеры блоков достигают 5 метров. Сейчас город находится на глубине 90 метров. Дайверы смогли достигнуть 70 метров глубины и не осмотрели основания пирамид. Интересно, что с древних времен ходили легенды, что в озере живут подводные люди. Видимо, все проще, город ушел под воду в результате сильных землетрясений. По расчетам ученых, в прошлом было 2 сильных землетрясения в этой области Китая, одно до 2000 лет назад, а второе до 7000 лет назад. Есть еще гипотеза о Великом потопе. В любом случае, если действительно подтвердится, что городу уже 12 тысяч лет, то можно утверждать, что тогда существовала сверхцивилизация, способная строить пирамиды. Да, похоже, что мы не первая цивилизация на планете Земля. Кстати, сейчас озеро Фушанху является местом, посещаемым туристами. Красоты озера, загадочность, легенды влекут сюда китайцев, дайверов со всего мира и множество туристов из разных стран. 3. Волшебные зеркала. Эти древние загадочные бронзовые зеркала называют китайскими, хотя находили их и в Японии, и в России. Однако большинство подобных зеркал находили и находят до сих пор в Китае. Одна сторона их абсолютно гладкая, а на другой находятся различные рисунки и орнаменты. Эти зеркала хорошо известны любителям артефактов, но мало кто знает, что они обладают невероятным свойством. Если на их гладкую сторону направить луч света, то отразится рисунок, который нанесен на их обратной стороне. То есть эти зеркала полностью нарушают законы оптики. При этом отражение становится объемным, то есть это некий 3D-кинотеатр древних времен. До сих пор неизвестно, как древние мастера смогли добиться такого эффекта. 4. Исчезновение Сюйфу. Все мы знаем о терракотовой армии в гробнице Цинь-Ши-Хуан. Однако это не единственная странная вещь, которую сделал император. Он приказал одному из, так сказать, магов, Сюйфу, найти эликсир жизни, который сделает его бессмертным. Естественно, волшебник вернулся с пустыми руками, утверждая, что монстры не позволили ему достать зелье. Тогда император отправил его обратно с группой лучников, но после этого Сюйфу так и не вернулся, и больше о нем ничего не слышали. Согласно японской легенде, он остался в волшебной стране и даже почитался там как бог. 5. Попытка убийства палкой. Еще в начале 1600-х годов в запретный дворец ворвался человек и напал на охранников с палкой. Он утверждал, что был частью заговора и должен был убить сына императора. Чжан Чай, как назвали того неудачного убийцу, решил, что сможет сделать это с помощью палки. После суда и смерти заговорщика сын императора сменил отца. К сожалению, он таинственно умер 5 лет спустя, и никто понятия не имеет, кто или что убило его. 6. Смерть императора Цзиньвэня. Император Цзиньвэнь подвергся нападению со стороны своего дяди, который поджег его дворец. После пожара дядя Чжуди опознал одно из тел, найденных во дворце, как своего племянника. Он объявил себя новым императором, удалив все записи и убив всех, кто знал Цзиньвэня. Однако большинство людей в то время считали, что бывший император избежал огня и прожил остаток своих дней в качестве монаха. Один из его судебных чиновников даже рассказывал, что после пожара видел Цзиньвэня в другой провинции. 7. Гора Тяньмэнь. Здесь находится самая высокая пещера в мире – Небесные врата. Высота горы составляет более 1500 метров. С 20 века было замечено странное явление. С высоты 1,5 километра неожиданно обрушился огромный поток воды, который внезапно прекратился через 15 минут. Это явление до сих пор не поддается объяснению. 8. Озеро 5 цветов. В долине 9 деревень находится загадочное озеро. В течение года вода меняет цвет в 5 разных оттенков. В начале года может быть лазурно-бирюзовой, в конце почти желтого оттенка. 9. Пустые города.
В Китае есть несколько абсолютно новых городов. Все в них только построено, но никто в них не живет и выглядят они как призраки. Зачем Китай строит хорошо продуманные города, тратит многомиллионные средства, но никого не заселяет туда, так и непонятно. 10. Пагода в Ханчжоу. В китайском городе Ханчжоу есть интересная достопримечательность – пагода Баочу, игольная. Считается, что она была построена в X веке. Известно, что раньше высота ее была 45 метров, но в 1933 году башню неудачно отреставрировали, после чего она стала на 15 метров короче. Сохранились фото башни до реставрации, когда она выглядела еще более загадочно и интригующе, чем в наши дни. Интересно, что внутри башни вообще нет никаких лестниц. А еще более интересно то, что она очень похожа на современные телевышки или вышки сотовой связи с антенной наверху, особенно на старых фотографиях. 11. Китайский монах Вук Хакминь. В Китае обнаружена странная находка. Под землей были найдены люди и собака. Казалось, что они умерли всего пару часов назад. Но исследования показали, что прошли столетия, а также что у них до сих пор бьются сердца и температура тела составляет 17 градусов Цельсия. Рядом с телами было обнаружено какое-то вещество, не поддающееся объяснению. Видимо, приняв его, люди погрузились в летаргический сон. Как выяснилось, одним из них был монах Вук Хакминь, который сейчас находится во вьетнамском храме и представляет собой нетленную мумию. 12. Швейцарские часы в китайской гробнице. В 2008 году была открыта китайская гробница возрастом более 4 веков, рядом с которой были найдены миниатюрные часики, по виду напоминавшие кольцо с циферблатом. На обороте была английская надпись «Swiss». Ученые предположили, что гробницу уже вскрывали до них, но каково было удивление, когда провели анализ и установили возраст часов. Оказывается, часики были изготовлены 4 века назад. Но это было невозможно, остается предположить только, что путешествия во времени существуют. Эта загадка до сих пор не дает покоя научному миру, но разгадать ее пока никто не смог. 13. Бронзовые ритуальные изделия. Существует множество загадочных бронзовых изделий, которые были созданы на территории Китая тысячи лет назад, приблизительно в 15-10 веках до нашей эры. Часть из них хранится в музеях, а часть продается на аукционах буквально за миллионы долларов. Например, недавно бронзовая ваза из Китая продавалась на аукционе Сотбис за 30 миллионов долларов. Считается, что эти бронзовые вазы и предметы применялись в ритуальных целях. Форма некоторых из них просто невероятна и невозможно придумать, каким именно образом их можно использовать на практике. Возможно, что эти предметы использовались для каких-то других нужд и были созданы высокоразвитой цивилизацией. 14. Трубы в горе Байгонг. В китайской провинции Цинхай есть загадочная невысокая гора Байгонг, расположенная на берегу соленого озера Тасон. В этой горе имеются 3 пещеры, 2 из которых обрушились, но одна доступна для исследователей. В этой пещере была сделана поразительная находка – железные трубы разного диаметра, проржавевшие и почти растворившиеся в окружающей их породе. Трубы составляют сложную систему и соединены между собой. Самое интересное здесь – возраст этих труб. По оценкам специалистов, они созданы за несколько тысячелетий до нашей эры. Интересно, что подобные образования встречаются и в других местах, в том числе и в России. 15. Летающая жемчужина. В Китае один из исследователей обнаружил в записях китайского математика и астронома Шэнь Ко 1031-1095 годы подробнейшее описание встречи со странным летающим объектом. В годы правления императора Цзяю 1056-1064 годы яркий как жемчужина объект часто появлялся в небе над процветающим городом Яньчжоу, что в провинции Цзянсу, особенно в ночное время. Впоследствии его часто встречали местные жители рядом с озером Синкай. Далее Шэнь описывает, как НЛО то погружался в озеро, то выныривал на поверхность,
как у него открывалась дверь, а свет, струившийся изнутри, был так ярок, что на него больно смотреть. Местные жители, по словам ученого, очень часто видели летающую жемчужину и даже построили в честь нее павильон на берегу озера Синкай, прибежище НЛО. Постройка так и называлась «Павильон жемчужины». 16. Аквариум с так называемыми рыбками. В конце 17 века католические монахи из Европы совершили путешествие в Китай и рассказали об удивительном аквариуме, который они увидели в далекой стране. В этот аквариум заливали особую прозрачную жидкость. При этом рыба для него не требовалась, потому что когда эту жидкость наливали в сосуд, он казался наполненным рыбой. Когда жидкость выливали, аквариум оказывался пустым. Китайцы несколько раз наполняли данный аквариум, чтобы монахи многократно могли убедиться, что рыбы в аквариуме действительно нет. Эта древняя технология, создающая удивительную оптическую иллюзию, так и осталась загадкой. 17. Артефакты в Британском музее. В музеях Лондона хранятся удивительные артефакты из Китая. Глядя на эти экспонаты, созданные тысячи лет назад, около 2500 года до нашей эры, мы понимаем, что подобное невозможно сделать без применения высоких технологий. Более того, эти артефакты явно и сами применялись для каких-то высокотехнологичных нужд, возможно, были частью механизмов, или оружия, или еще каких-то неизвестных нам приспособлений. 18. Путешественник во времени. В конце 20 века в гонконгской газете «Вен Вен По» появилась заметка о загадочном мальчике по имени Юн Ли Чен. В 1987 году на прием к психиатру доставили подростка, уверявшего, что он прибыл из прошлого. Мальчик говорил на древнекитайском языке, рассказывал подробности о жизни давно умерших людей. Сообщал такие подробности об истории древнего Китая, которые были известны только специалистам-историкам. Его подвергли лечению, а потом он неожиданно исчез. Очень заинтересовавшийся этим случаем, историк Иншао решил заняться расследованием. И в одном из храмов он наткнулся на древний манускрипт, в котором рассказывалась удивительная история о мальчике по имени Юн Ли Чен. Летописец рассказывал о том, что однажды этот мальчик исчез на 10 лет, а затем вернулся сошедшим с ума. Он утверждал, что побывал в далеком будущем, видел там огромных птиц в небе, железные самодвижущиеся повозки и еще множество совершенно фантастических вещей. 19. Какие эзотерические тайны открыли ученым 2500-летние китайские так называемые бамбуковые тексты? Ученым из китайского университета Цинхуа недавно повезло сделать открытие, которое они назвали новаторским. Исследователям удалось наконец перевести древние мистические тексты, начертанные на бамбуковых пластинах, возраст которых более 2500 лет. Коллекция этих таинственных эзотерических записей была собрана исследователями из Китая еще 15 лет назад. Какие тайны открыли ученым древние тексты, которые они назвали давно утерянной классикой, что в дошедшей до наших дней литературе уже давно не встречается? Труды древних китайских мыслителей. Коллекция из 2500 бамбуковых пластинок в 5 комплектах была собрана исследователями из университета Цинхуа еще в 2008 году. Долгие годы эксперты работали над расшифровкой загадочных древних текстов. Результатами их труда стали записи, которые описывают церемониальные трапезы высокопоставленных чиновников и ритуальную музыку, которая сопровождала данное действо более 2000 лет тому назад. Бамбуковые пластины датируются загадочным историческим периодом, носящим название «Период воюющих царств» 475-221 годы до нашей эры и эпохой правления династии Цинь 221-206 годы до нашей эры. Тексты носят следующие официальные названия: описание обрядов трапезы высокопоставленного лица, перечисление обрядов трапезы высокопоставленного лица, диаграмма 5 тонов, музыкальный стиль и страх небес и использование своего тела. Два текста из перечисленных были объединены в одну книгу, которая содержит 65 листов.
Древние исторические тексты подробнейшим образом повествуют о том, какие в те далекие времена царили обычаи и как проводились обряды, связанные с трапезами высокопоставленных государственных мужей. Тексты содержат набор указаний для гостей, слуг и хозяев. Еще два набора текстов посвящены древней ритуальной системе нотных записей, которая основывается на китайских традициях. Все записи пятого тома посвящены исследованиям философских тем. Рассуждения касаются жизни и смерти, а также отношений между человеком и духовным миром. Этот глубочайший эзотерический труд тщательно рассматривает человеческую природу и ее субъективность. Это потрясающее открытие дает ученым бесценное понимание культурных и интеллектуальных достижений древнего Китая. О чем же конкретно написано в древних текстах на бамбуковых пластинах? Исследователи говорят, что расшифрованные древние тексты помогут познать и понять, какими были религиозные обряды, музыка и философия в те древние времена. Классические книги, описание обрядов трапезы высокопоставленного лица и перечисление обрядов трапезы высокопоставленного лица из данной бамбуковой коллекции эксперты приписывают Конфуцию. Текст служит весьма подробным руководством о том, как люди должны себя вести и как правильно следовать обычаям, традициям и производить соответствующие случаю ритуалы. Данный труд четко подчеркивает всю важность этикета в развитии общественной морали и формировании идеальной социальной гармонии. В двух томах, которые описывают божественную геометрическую гармонию музыки, содержится вся теоретическая база китайской древней музыкальной науки. Ученые констатировали, что теперь все существовавшие до этого пробелы в знаниях и понимании истории китайской музыки до цинской эпохи у них, наконец, заполнены. Совершенство сочетания науки геометрии с музыкальной теорией представляет пораженным исследователям схему, где точки пентаграммы символизируют 5 традиционных для китайской музыки нот – гун, шань, цзюэ, джи и юй. Кроме того, данный текст, носящий название «Музыкальный стиль», разделен на две части. Первая представляет собой теорию музыки, открывая тайны музыкальных тонов, а вторая пока еще не готова открыть все свои секреты, и ее перевод специалисты еще не закончили. 20. История гигантской пирамиды в долине Сиань. В 1940-х годах на Западе появилась загадочная история о Белой пирамиде в Китае. Ее первым свидетелем стал пилот Джеймс Гаусман, который увидел огромное пирамидальное сооружение белого цвета неподалеку от города Сиань в 1945 году. Он заявил, что видел даже вершину этой пирамиды, которая ярко блестела из-за драгоценных камней. Пилот утверждал, что эта пирамида была настолько большой, что могла стать самой крупной в мире. Кроме того, в той же долине возле Сиань были обнаружены десятки других пирамид, но меньшего размера. 28 марта 1947 года директор компании Trans World Airlines полковник Морис Шихан рассказал о своем личном опыте встречи с гигантской китайской пирамидой в газете The New York Times. А через 2 дня, 30 марта 1947 года, в газете New York Sunday News была опубликована черно-белая фотография этой пирамиды с плоской вершиной, напоминающей пирамиды ацтеков. Фотографию сделал, по утверждению журналистов, пилот Гаусман во время своего полета над Китаем. Вот как сам Гаусман рассказывал о том случае: «Я облетел гору, а потом мы оказались в долине. Прямо под нами была гигантская белая пирамида, как будто из сказки. Пирамида была окружена мерцающим белым сиянием. Это мог быть металл или другой камень. Она была белой со всех сторон. Самым любопытным в нем был его верхний камень, большой кусок драгоценного материала, похожего на драгоценный камень. Я был глубоко тронут колоссальными размерами этой вещи». Однако описание пирамиды на этой фотографии не совсем соответствовало описанию Белой пирамиды. Это вызвало разочарование у публики, и появились подозрения, что фотография не имеет отношения к Белой пирамиде. Считается, что история была намеренно искажена и была строго секретной в архивах секретной службы вооруженных сил США на протяжении 45 лет.
С момента обнаружения Белой пирамиды в Китае множество западных исследователей пытаются раскрыть ее тайны, но до сих пор не удалось добиться значительных результатов. Кроме черно-белого снимка, доступного в сети, фотографии Белой пирамиды крайне редки, а остальные пирамиды в долине Сиань изображены лишь на нескольких спутниковых снимках. Есть предположение, что основной причиной трудностей в доступе к пирамидам является их местонахождение в гористой местности, однако это может быть недостаточным объяснением. Найти подробную информацию о китайских пирамидах крайне сложно, если даже возможно. Некоторые из них расцениваются как древние погребальные комплексы, но в целом они остаются загадкой. В 2000 году китайские власти случайно упомянули около 400 пирамид к северу от города Сиань, но не упомянули Белую пирамиду. Большинство этих сооружений известны как курганы, в которых покоятся члены древних китайских королевских семей. Однако в настоящее время они покрыты кустарником и деревьями, что делает их поиск еще более трудным. Туристам не разрешено посещать пирамиды из-за опасности повреждения сооружений и артефактов, а ученые и историки также не имеют доступа к ним. Некоторые источники указывают, что самые древние китайские пирамиды имеют возраст не менее 8000 лет. Существует мнение, что китайские власти скрывают что-то удивительное в этих пирамидах. Некоторые конспирологи даже предполагают, что они могут хранить доказательства древних контактов людей с пришельцами или сами инопланетные технологии, даже тела инопланетян. А что думаете по этому поводу вы? 21. Тайны загадочных пещер Лунью. Недалеко от деревни Шиян-Бэйкунь в провинции Чжэцзян находится пещера Лунью, обширный, великолепный и редкий древний подземный мир, считающийся в Китае девятым чудом древнего мира. Пещеры Лунью, известные также как каменные палаты Сянаньхай, являются одним из крупнейших подземных раскопок древности и представляют собой неприходящую загадку, которая озадачила экспертов всех направлений, исследовавших их. Ученые со всего мира в области археологии, архитектуры, инженерии и геологии совершенно не знают, как, кем и зачем были построены пещеры Лунью. Впервые пещеры были обнаружены в 1992 году местным жителям, решившим осушить несколько прудов, которые, по мнению местных жителей, были бездонными. На сегодняшний день обнаружено 24 пещеры с ручной резьбой, занимающие площадь 30 тысяч квадратных метров. Каждый грот, высеченный в твердом алевритовом камне, спускается под землю на 30 метров и содержит каменные комнаты, мосты, желоба и бассейны. В пещерах Лунью есть равномерно распределенные по всей пещере колонны, которые поддерживают потолок, а стены, потолок и каменные колонны равномерно украшены следами от резцов в виде ряда параллельных линий. Для туризма открыта только одна из пещер, выбранная из-за найденной внутри каменной резьбы, изображающей лошадь, рыбу и птицу. Пещеры Лунью в китайской провинции Чжэцзян действительно являются загадкой, и здесь мы рассмотрим 10 неприходящих тайн, которые остаются неразгаданными, несмотря на более чем 2 десятилетия исследований. Как были построены пещеры Лунью? Приблизительная оценка объема работы, связанной со строительством пещер Лунью, внушает благоговейный трепет. Количество горной породы, которую пришлось бы удалить в ходе общих раскопок гротов, оценивается почти в 1 миллион кубических метров. Учитывая среднюю скорость рытья в день на одного человека, ученые подсчитали, что для завершения работ потребуется 1000 человек, работающих днем и ночью в течение 6 лет. Эти расчеты основаны исключительно на тяжелом труде, но в них не учтены невероятная тщательность и точность скульпторов, что означает, что реальный объем работы намного превосходит теоретическую оценку. Что касается того, как они были построены и какие инструменты использовались, то это пока неизвестно. В этом районе не было найдено никаких инструментов, и, как мы узнаем позже, ученые до сих пор не знают, как строители добились такой симметрии, точности и сходства между различными пещерами. Отсутствие следов строительства. Несмотря на их размеры и усилия, затраченные на их создание,
До сих пор в архивных источниках не обнаружено никаких следов их строительства или даже их существования. Хотя на общие раскопки было затрачено почти 1 000 000 кубометров камня, нет никаких археологических свидетельств, показывающих, куда ушло это количество камня, и никаких свидетельств работы. Более того, нет ни одного исторического документа, который бы упоминал о них, что крайне необычно, учитывая масштаб проекта. Происхождение пещер Лунью является полной и абсолютной загадкой. Почему стены покрыты странными линиями? Все пещеры Лунью от пола до потолка покрыты параллельными линиями, которые были высечены практически на каждой поверхности. Получается единый узор по всей пещере, для создания которого потребовалось бы большое количество рабочей силы и огромное количество времени. Вопрос в том, для чего? Была ли такая трудоемкая работа исключительно для украшения? Являются ли эти линии или узоры каким-то символом? В настоящее время известно лишь то, что эти знаки похожи на те, что были найдены на керамике, хранящейся в ближайшем музее, которая датируется периодом между 500 и 800 годами до нашей эры. Отсутствие рыбы в пещерах Лунью. Когда пещеры были впервые обнаружены, они были заполнены водой, которая предположительно находилась там в течение длительного периода времени. Их пришлось выкачивать, чтобы понять, что это не такие же, так сказать, бездонные пруды, как другие, найденные в этом районе, а рукотворные сооружения. В большинстве деревень на юге Китая есть очень глубокие пруды, которые поколения деревенских жителей называют бездонными прудами. Эти пруды изобилуют рыбой, которую легко поймать. Однако после того, как первая пещера была выкачана досуха, не было видно ни одной рыбы или каких-либо других признаков жизни. Как пещеры Лунью так хорошо сохранились? Один из самых интересных и сложных вопросов, как пещеры Лунью смогли сохранить свою структурную целостность в течение более чем 2000 лет. Здесь нет ни признаков обрушения, ни груды обломков, ни повреждений, несмотря на то, что толщина стен в некоторых местах составляет всего 50 сантиметров. За столетия эта местность пережила множество наводнений, бедствий и войн, горы изменили свой облик, а открытые камни выветрились, но внутри пещер Лунью форма, узоры и отметки по-прежнему четкие и ясные, как будто они были построены вчера. Как строители работали в темноте. Из-за большой глубины пещер некоторые участки на дне, не открывающиеся сверху, абсолютно черны. Но даже эти темные участки украшены тысячами параллельных линий на стенах, колоннах и потолке. Как же древние люди работали в темноте? По словам Цзягана, профессора университета Тунцзи, специализирующегося на гражданском строительстве, там должны были быть лампы, потому что устье пещеры очень маленькое, и солнечный луч мог светить в пещеру только под определенным углом в течение определенного периода времени. По мере того, как человек углубляется в пещеру, свет становится тусклее. На дне пещеры, которая обычно находится в десятках метров от устья, уже почти ничего не было видно. Однако это было по меньшей мере 2 тысячелетия назад, и ничего, что могло бы использоваться для освещения, не было найдено. Были ли пещеры Лунью связаны между собой? Все пещеры Лунью расположены на площади всего в 1 квадратный километр. Учитывая такую высокую плотность, нельзя не задаться вопросом, были ли некоторые гроты предназначены для соединения. Для чего было бы делать так много отдельных пещер на такой тесной территории, не соединяя их? Во многих местах стены между пещерами очень тонкие, всего 50 сантиметров, но они никогда не были соединены, поэтому кажется, что их намеренно держали отдельно друг от друга. Более того, многие пещеры Лунью практически идентичны друг другу. Кто построил пещеры Лунью? Никто не знает, кто построил пещеры. Некоторые ученые утверждают, что такая масштабная работа не могла быть выполнена обычными деревенскими жителями. Только императоры и вожди могли организовать такой огромный проект, подобный строительству Великой Стены, которая была построена для защиты от вторжения из внешнего мира. Но если она была построена по приказу императора,
то почему нет никаких исторических записей о ее строительстве? Как они достигли такой точности? Масштабы пещер Луну величественны и грандиозны. Дизайн был тонким и научным, строительство было сложным, а точность свидетельствует о высочайшем мастерстве. Модель, узор и стиль каждой пещеры чрезвычайно похожи. Каждый грот похож на большой зал. Одна сторона отвесная, а другая наклонена на 45 градусов. 4 стены прямые, края и углы четко очерчены. Следы высечек в пещерах Лунью равномерны и точны. На дне каждой пещеры древние строители не могли видеть, что делают другие в соседнем гроте, объяснил Ян Хун Сунь, эксперт археологического института Китайской академии общественных наук. Тем не менее, внутренняя поверхность каждой пещеры должна была быть параллельна внутренней поверхности другой, иначе стена была бы пробита насквозь. Таким образом, измерительный аппарат должен был быть очень совершенным. Должно быть, заранее были определены размеры, расположение и расстояние между пещерами. С помощью современного оборудования и методов исследователи измерили размеры стен и с удивлением обнаружили, что общая конструкция чрезвычайно точна. Стены между пещерами имеют одинаковую толщину на разных участках. Как же они добились такой точности? Каковы были их методы? Для чего использовались пещеры Лунью? После обширных исследований ученые и исследователи пытались предложить объяснение гротам, но ни один из них до сих пор не дал убедительного объяснения, почему они были построены и для чего использовались. Некоторые археологи предполагают, что гроты были гробницами старых императоров, императорскими залами или местами для хранения. Но такая интерпретация является надуманной. Не было найдено ни погребальных предметов, ни гробниц, ни оставленных артефактов. Если бы пещеры использовались как дворец императора, то они, несомненно, были бы спроектированы иначе, с отдельными комнатами для различных целей, таких как развлечения, встречи и сон. Но никаких доказательств этому нет, и следов жилья не обнаружено. Согласно другой гипотезе, пещеры Лунью использовались для добычи полезных ископаемых. Однако для добычи полезных ископаемых потребовалось бы оборудование и аппаратура для извлечения камней и их транспортировки. Опять же, никаких следов этого не было найдено, как и никаких доказательств того, где были взяты камни. И, конечно, если пещеры предназначались только для добычи полезных ископаемых, зачем было создавать такие замысловатые украшения на стенах, колоннах и потолках? Наконец, некоторые предполагают, что в этих пещерах размещались войска, и что император прошлого хотел скрыть своих солдат от посторонних глаз, чтобы сохранить в тайне подготовку к войне. Однако эти пещеры не могли быть построены за короткий промежуток времени. На их строительство ушло бы много-много лет, так что вряд ли это было сделано в рамках подготовки к войне, которая обычно происходит гораздо быстрее. Кроме того, нет никаких следов пребывания людей в пещерах. Несмотря на десятилетия исследований, появилось очень мало ответов, объясняющих загадку пещер Лунью. Наши древние предки достигли многих чудес на протяжении истории, но это открытие из Китая – поистине неразгаданная тайна, которую еще предстоит разгадать. 1 ноября 2013 года в пещерах состоялось заключительное выступление первого сезона концертов Unplugged. В подземелье сыграл известный китайский скрипач Шэн Чжунга, которому местные власти предложили стать посланником музыки пещер Лунью, а скрипач с радостью принял это предложение. Кстати, Шэн Чжунга – лауреат международного конкурса имени Чайковского и ученик Леонида Когана. Вместе с ним играла его супруга, знаменитая пианистка Хироко Сета, а также выступил ансамбль виолончелистов под руководством Чжу и Пина. Прекрасная акустика пещер позволила отказаться от использования современной звукотехники, звучала чистая живая музыка. Абсолютно все признались, что само место концерта придавало дополнительные ощущения, как бы обогащало музыку. Виолончелист Чжу и Пин остался настолько доволен акустикой пещер, что выдвинул новую гипотезу. Здесь были не поселения и не зернохранилища, а именно древние концертные залы. «Я счастлив сыграть в этом необычном месте,
которая удивляет своей простотой и величественностью, да и неожиданно прекрасной акустикой. Звукооператоры и продюсеры с музыкантом согласились, постановив, фестивали живой музыки в древних гротах будут проходить и впредь. 22. Феномен Ганденг. Таинственная гора в Китае откладывает каменные яйца, которые приносят удачу. Цинаньбуй-Миоский, автономный округ в китайской провинции Гуйчжоу, известен благодаря удивительной горе Ганденг. На скале Чандая есть участок, который не дает покоя геологам всего мира на протяжении уже нескольких десятков лет. Однако тайна мистической горы и до сих пор не открыта. Попытки разгадать секрет удивительной горы приводят лишь к новым вопросам. Название скалы Чандая имеет мандаринские корни и дословно переводится как «скала, откладывающая яйца». И действительно, на небольшом участке, площадью примерно 54 квадратных метра, поверхность скалы представляет собой удивительное зрелище. Весь этот участок усеян вкраплениями из камней овальной и круглой формы, имеющими почти гладкую поверхность и совершенно разные размеры. Местные жители, населяющие соседнюю деревню Гулу, утверждают, что каждые 30 лет в горе появляются новые образования, а старые просто выкатываются к подножию скалы. Это продолжается уже много лет, и самих жителей уже невозможно удивить каменными яйцами. А вот геологи пытаются найти ответ на вопрос, в чем секрет этого удивительного явления. Чтобы тщательно изучить состав породы как самой скалы, так и ее каменных яиц, геологи совершили несколько исследовательских экспедиций к подножию горы. Протестировав каждый участок горы Ганденг, ученые выяснили, что порода на площадке с каменными яйцами скалы Чандая отличается по своему составу от породы всей горы. Ганден в основном состоит из очень плотных и твердых отложений, в то время как часть скалы содержит известковый камень, который достаточно легко поддается эрозии под воздействием внешних факторов – дождь, ветер и так далее. Каменные яйца состоят из более плотной и твердой породы, соответственно, они выделяются на фоне рыхлого известкового камня. Эрозия известняка приводит к тому, что гнездо, служащее ложем для круглого камня, увеличивается и яйцо выкатывается из горы. Кажется, в этих процессах нет ничего таинственного. Но ответить на вопрос о том, как сохранилась рыхлая известняковая масса, образованная около 500 миллионов лет назад, ориентировочно в кембрийский период, ученые не могут. Как не могут найти ответ на вопрос, почему в известковом камне образуются более твердые вкрапления породы, принимающие круглую форму. Местные жители, конечно, давно приметили эту удивительную скалу. Круглые камни, которые из нее выпадают, считаются священными. Каждый приходит к Чандая как минимум раз в год, потому что прикосновение к божественным яйцам, еще не выпавшим из скалы, сулит удачу во всех делах. Неудивительно, что часть камней осела в деревне. Хотя бы одно яйцо имеется в каждой семье и служит своеобразным талисманом, оберегающим от бед и несчастий. Предполагают, если в молодой семье есть такое яйцо, то у супругов непременно родится мальчик, что считается в Китае огромной удачей. Шуйцы специально ждут, когда круглый камень дозреет и сам выпадет из скалы, чтобы заполучить его в качестве талисмана. Вес одного камня сферической формы может достигать 300 килограммов. При этом диаметр такого яйца колеблется в пределах 30-60 сантиметров. Цвет поверхности удивительных образований бывает от черного до желтого, встречаются экземпляры с темно-синей или бордовой окраской. От чего зависит цвет камня, определить пока не удается. В настоящее время у подножия Чандая находится всего лишь 70 камней, а за теми, что находятся пока в горе, уже стоит очередь желающих. Новые яйца небольшого размера могут быть похищены в любой момент охотниками за сувенирами, ведь оценочная стоимость этих уникальных камней сегодня достаточно высока. На самом деле Чандая не единственная скала Ганденга, несущая каменные яйца. В разных местах встречаются точно такие же участки, только они значительно меньше основной площадки. Удивительная гора стала в последнее время местом паломничества туристов из разных уголков планеты.
Когда гора вытолкнет созревшие яйца, появления следующих придется ждать еще целых 30 лет. 23. Разноцветные скалы Чжанье-Данься – природная достопримечательность Китая. Природа – самый талантливый художник, ведь ей удается создавать пейзажи, от которых захватывает дух. Разноцветные скалы национального геопарка Чжанье-Данься привлекают туристов со всего мира. В 2009 году китайская версия журнала National Geographic назвала Чжанье-Данься одним из 6 самых красивых ландшафтных образований в Китае. Отложения песчаника огненно-красного, кремово-оранжевого, ярко-желтого и зеленого цвета залегают так, что образуют подобие слоеного пирога. Подобное природное явление можно увидеть на острове Маврикия, но китайские скалы выглядят намного красочнее. Скалы формировались больше 24 миллионов лет назад во время активности тектонических плит. В результате эрозии ландшафт приобрел оригинальный вид. Сегодня можно увидеть скалы, по форме напоминающие башни и столбы. Возможно, на фотографиях и была незначительная корректировка цвета, чтобы добиться большей выразительности, но в целом пейзаж Чжанье-Данься воссоздан точно. В 2010 году скалы Чжанье-Данься попали под эгиду ЮНЕСКО, а в 2011 году территория была объявлена национальным геопарком. Поток туристов, желающих увидеть нерукотворное чудо, буквально не иссякает, а маршруты проложены таким образом, чтобы не загрязнять и не разрушать окружающую среду. Конечно же, лучшее время для того, чтобы любоваться разноцветными скалами – вечер. В лучах закатного солнца пейзаж приобретает фантастический вид, а экскурсоводы готовы показать смотровую площадку, с которой Чжанье-Данься виден весь, как на ладони. 24. Восьмое чудо света – тайна терракотовой армии. Терракотовое войско – колоссальная скульптурная композиция, представляющая собой армию, состоящую из 7 тысяч солдат, стрелков, повозок в полном боевом снаряжении, лошадей. Все они выполнены полноразмерными из глины и обожжены в печи, потому армию и назвали терракотовая. Статуи обнаружил китайский крестьянин в марте 1974 года, когда копал колодец на востоке у горы Лишань. Как создавалась и выглядела терракотовая армия. Глиняные воины полностью изготавливались вручную. Их детали создавались рабочими, после чего соединялись, образуя фигуры. Целые скульптуры обжигались в печи при высокой температуре, после чего покрывались специальной глазурью и краской. Фигуры тщательно проработаны, у каждой разное выражение лица, уникальная форма тела, соответствующие должности обмундирования. Средний рост человеческой статуи около 2 метров, вес более 150 кг, вес лошадей до 300 кг. Наибольший интерес представляют роскошные колесницы, также обнаруженные в гробнице. Они выполнены из бронзы, каждая состоит из 300-400 деталей. Колесницы украшены серебром и золотом, каждая запряжена 4 лошадьми. Лицом солдаты стоят на восток, а расположена армия на востоке, относительно места погребения Цинь. Данный факт объясняется тем, что нападали на страну наиболее часто и жестоко именно со стороны востока. Воины стоят друг за другом, в 3 ряда. Их поза показывает, что солдаты вот-вот готовы ринуться в бой. Соблюден и правильный боевой порядок. Впереди идет пехота, после всадники, за ними лучники, офицеры, командиры. Кроме воинов, во время раскопок найдены статуи чиновников, музыкантов, акробатов, животных и птиц. Каждой статуе приданы уникальные черты, что заметно даже через 2000 лет после создания, даже с учетом повреждений, полученных от времени. Рассматривая скульптуры, можно заметить, что китайская армия того времени отличалась многонациональностью. Здесь хорошо различимы китайцы, уйгурийцы, тибетцы, монголы и многие другие. Одеты и пострижены воины в соответствии с традициями тех времен. Детально проработаны доспехи и одежда, на подошвах обуви различимо некоторое подобие протектора, борода и усы также у всех разные. Считается, что все воины выполнены с натуры. Тогда думали, что после смерти душа солдата может переселиться в статую из глины.
Зачем создавалась терракотовая армия? Первый император династии Цинь, Цинь Шихуанди, был невероятно честолюбив. Ему исполнилось всего 13 лет, когда постройка роскошной гробницы уже началась. Шел 246 год до нашей эры. Всего за год до этого император взошел на престол. Китайские историки сообщают, что на создание усыпальницы ушло более 36 лет. В строительстве задействовалось не менее 700 тысяч рабочих. Император Шихуанди известен за культурные и политические свершения. Он первым внедрил в стране письменность, объединил большую часть территорий, ранее враждующих друг с другом, проложил по территориям дороги и каналы, ввел единые стандарты для системы измерений, усовершенствовал металлургические технологии. Именно он создал первоначальный вариант Великой Китайской стены, позднее соединив важнейшие ее части. Но император был жесток. Местоположение и внутреннее наполнение мавзолея должно было остаться в секрете. Поэтому, после похорон, гробница, вместе с несметными сокровищами и находящимися внутри живыми рабочими, была замурована. Об этом свидетельствуют сотни найденных там скелетов. Сверху усыпальницу засыпали слоем плодородного грунта, посадили деревья и траву. Снаружи гробница должна была смотреться, как простая возвышенность. Символ бессмертия императора. Император очень боялся умирать. В поиске вечной жизни он искал эликсир бессмертия. Император пробовал сотни лекарственных средств и всевозможных зелий, изготавливаемых придворными знахарями. В числе возможных эликсиров бессмертия он к 50 годам стал принимать таблетки на основе ртути. Предположительно, это и привело его к смерти. Похоронили императора в 210 году до нашей эры вместе с тысячами человек прислуги и 48 наложницами. Сегодня терракотовая армия считается 8-м чудом света. Она официально занесена в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Почти 8000-я армия – один из лучших примеров высокого художественного мастерства скульпторов древности. Сейчас раскопана всего часть огромного мавзолея, имеющего площадь более 100 квадратных километров. Подземные помещения заполнены глиняными фигурами, но есть и участки, где живьем были закопаны люди и лошади. Как открыли терракотовую армию? Находка армии из терракоты полностью перевернула представление о Китае в древности. Известно, что много веков жители Сианя периодически находили глиняные черепки. В руки их старались не брать, считалось, что в них может быть заключено проклятие. Но жители Китая не могли представить, что на глубине пары метров под землей спрятан огромный пласт исторического наследия. В 1974 году крестьянин Янь Дживан, возделывавший землю у горы Лишань, начал копать колодец. На глубине 5 метров лопата наткнулась на что-то твердое. Земледелец крайне удивился, обнаружив, что под ногами глиняная голова статуи. Когда информация о находке дошла до историков и археологов, они были весьма потрясены. Раскопки проводились в 3 этапа. Первый с 1978 по 1984 год, второй с 1985 по 1986, третий с 13 июня 2009 года, но продолжается и сейчас. Карта гробницы императора Цинь. Императорский мавзолей еще не раскопан даже наполовину, но существует легенда, что подробная карта империи Цинь высечена на полу гробницы. Предположительно, в подземной усыпальнице располагаются уменьшенные копии дворцов и зданий, кое-где расставлены ловушки. Драгоценные камни символизируют небо, а реки из ртути воды великой страны. Наличие ртути подтверждено учеными в 2005 году. Они взяли более 4000 образцов земли и глины с разных участков некрополя и прилегающей территории. Все пробы на ртуть были положительными. Изначально у терракотовой армии было настоящее оружие. Но через несколько лет после смерти императора в стране произошел переворот. Повстанцы вскрыли гробницу, забрав оружие и кое-где заменив его муляжами из олова и бронзы. Вероятно, бронзовая армия хорошо выполняла функцию защиты императора. Большинство вандалов погибли, не успев покинуть гробницу.
Скелеты грабителей, обнаруженные вблизи нее. Точные обстоятельства их гибели ученым пока неизвестны. Музей терракотовой армии построили в городе Сиань, вблизи гробницы, в 1979 и 1994 годы. Сегодня он открыт для посещений туристами. Музей состоит из 3 залов, общая площадь которых более 190 тысяч квадратных метров. 25. Великая Китайская стена. Великая Китайская стена – это самый крупный памятник архитектуры. Строительство огромного сооружения было начато в III веке до нашей эры и завершено только в 1644 году. Длина Китайской стены составляет 20 тысяч километров, а высота в самой высокой части достигает 16 метров. Само собой разумеется, части архитектурного объекта пересекают территории самых разных китайских провинций – Хэбэя, Пекина, внутренней Монголии и так далее. Многие подробности о древнем сооружении были найдены в старинной литературе, однако оно все еще частично окружено тайнами, ученые постоянно его изучают. Недавно специалисты обнаружили в стене около 130 новых потайных ходов. Как ученые их нашли, каким образом они были скрыты от чужих глаз и для чего использовались? Давайте разберемся и рассмотрим на предоставленные учеными и художниками изображения. Для чего была нужна Китайская стена? Строительство Китайской стены изначально было начато для защиты от хуну, древнего кочевого народа, который населял степи к северу от Китая. Китайский император Цинь Шихуанди завоевал огромные территории и хотел закрепиться на них. Благодаря Китайской стене это у него получилось, сооружение установило четкие границы китайской цивилизации и защитило ее от вражеских набегов. Как строилась Китайская стена? Китайская стена строилась на протяжении около 10 лет. В процессе приняли участие более 2 миллионов человек, и труд каждого из них был крайне тяжелым. Стена была возведена прямо вдоль гор в местах, где было много как возвышенностей, так и ущелий. Строительство осложнялось тем, что в местности не было дорог, а также не имелось богатых источников воды. Материалами для строительства Китайской стены выступали кирпичи, спрессованная земля и обыкновенные камни. Среди строителей можно было встретить как обычных китайцев, так и преступников, которые были арестованы за нарушение законов. В общем, строительство шло тяжело, и в процессе погибли тысячи человек. Впоследствии Великая Китайская стена много раз удалялась под руководством других правителей. Считается, что дожившие до наших времен участки стены возведены во времена династии Мин, она существовала до 1644 года. С тех пор новые участки стены никто не строил, но ученые регулярно ее изучают и иногда находят неизвестные ранее части. Например, в 2020 году археологи нашли руины замка Цинпинбаа. Считается, что строение было возведено как раз во времена правления династии Мин. Во время раскопок исследователям удалось найти как минимум 2 двора. Первый расположен на южной стороне замка и обладает относительно небольшими размерами – 60 метров в длину и 25 метров в ширину. Археологам удалось найти табличку с надписью о том, что на этом месте находился дворец Сяньян. И действительно, исследователи обнаружили хорошо сохранившийся пол, фрагменты стен, каменную плиту и 30 глиняных статуй. Во втором дворе найдены руины более крупного строения, но подробностей об этой находке пока нет. Руины замка Цинпинбаа располагаются примерно в 10 километрах от главной части Китайской стены. Удивительно то, что они сохранили узоры и стиль времен династии Мин, с которой связан очень большой промежуток времени китайской истории. Она образовалась на китайских землях после свержения власти Монгольской империи Юань и существовала с 1368 года по 1644 год. Именно во времена этой династии был построен флот и создана армия, включающая в себя 1 миллион человек. Потайные ходы в Китайской стене. Недавно ученые провели съемку участка Китайской стены, фотографии получились с очень большим разрешением. На снимках они обнаружили места,
которые немного отличались от всего остального сооружения. Прибыв на место расположения этих участков, ученые были удивлены тем, что эти места являются потайными ходами. О том, что в китайской стене имеются потайные ходы, ученые знали уже давно. Во время изучения документов времен династии Мин 1368-1644 годы были найдены упоминания ходов для выпаса скота. В частности, животные из провинции Цинхай регулярно отправлялись в регион Хэтаа, которое было богато питательной травой. Сомнений в этом у ученых нет, потому что некоторые проходы имеют настолько большую ширину, что в них могли поместиться по 2 и более лошадей. Для чего были предназначены найденные секретные ходы, ученые точно не знают. Однако есть предположение, что они использовались торговцами и разведчиками. С первыми все ясно, и там нет ничего особенно интересного. Однако применение этих ходов военными вызывает большой интерес. Во время боя китайские воины могли войти в эти проходы и дойти до участков внешней стены, которые были закрыты только одним слоем кирпича. Разбив эти невидимые для врагов участки стены, они могли внезапно выбраться наружу, застать вражеские войска врасплох и уничтожить их. По словам профессора Чжана Юкуня, данное открытие доказывает, что Великая Стена была закрыта не полностью, на ней имелись скрытые выходы наружу. Авторы исследования отметили, что это в очередной раз демонстрирует военную мудрость Китая. 26. Секреты запретного города, самого впечатляющего императорского дворца Китая. Запретный город в Поднебесной стал свидетелем монументальных событий и, в конечном счете, гибели одной из величайших мировых империй. Он был построен в начале 15 века и вмещал в себя 980 зданий и 9000 комнат. Спроектированный как центр древнего города-крепости Пекин, Цзиньчэн был окружен более крупным имперским сооружением. Хорошо укрепленный и окутанный тайной для простолюдинов, на протяжении веков он был центром политической и церемониальной деятельности китайского правительства. Самый большой императорский дворец в мире, более чем в 3 раза превосходящий по размерам Лувр в Париже и Кремль в Москве, запретный город является самым большим императорским дворцом в мире. В начале 15 века недавно коронованный император Чжуди решил перенести столицу и свою армию из Нанкина на юго-востоке Китая в Пекин на севере. Стремясь укрепить власть и защититься от монголов, он начал строительство запретного города. Говорят, что город был построен между 1406 и 1420 годами, в период расцвета династии Мин 1368-1644 годы, благодаря неустанным усилиям более 1 миллиона рабочих. Запретный город в основном разделен на 3 части: оборонительные сооружения, внешний двор и внутренний двор. Меридианные ворота являются главными. Внешний двор был местом, где императоры обычно посещали грандиозные государственные церемонии и официальные мероприятия, в то время как внутренний двор был местом, где они работали и жили. Императорский сад. Среди множества живописных видов запретный город был известен своими ухоженными садами, предназначенными для досуга императоров и их жен. Самым известным из всех является императорский сад, который сохранился до наших дней и расположен за Дворцом земного спокойствия во внутреннем дворе. Построенный в 15 веке императором Юнле, он должен был стать мирным местом для отдыха и единения с природой. Впоследствии расширенный, императорский сад составляет 1,5% от общей площади дворца. На обширной территории сада расположен изысканный даосский храм под названием «Зал императорского мира», а также холм элегантности, высокий искусственный ракарий с извилистыми каменными ступенчатыми дорожками и вырезанными из камня драконами. Что еще более впечатляюще, в императорском саду можно было найти более 160 древних деревьев, включая кипарисы и китайскую глицинию, возраст которых исчисляется сотнями лет. Отсутствие деревьев во внешнем дворе. Возможно, самый важный политический центр императорского Китая, внешний двор запретного города был местом проведения величественных публичных церемоний и важных приемов императора.
Во внешнем дворе есть три главных зала, а именно зал высшей гармонии, зал центральной гармонии и зал сохранения гармонии. Самый большой из всех, зал высшей гармонии, предназначался для коронаций, посвящений в саны королевских свадеб. Зал центральной гармонии использовался императором для отдыха и подготовки к этим церемониям. Эту функцию разделял зал сохранения гармонии, который также служил местом проведения императорских экзаменов. Несмотря на большую площадь, а также на количество людей, которые, как ожидалось, должны были пройти через него, на территории внешнего двора не было посажено ни одного дерева. Крыши зданий в запретном городе, покрытые черепицей королевского желтого цвета, были отличительной чертой величия империи. Они могли похвастаться уникальным дизайном и украшениями, такими как статуэтки животных и двойные карнизы, которые разрешалось иметь только императорским зданиям. Однако эти крыши не предназначались для того, чтобы на них садились птицы, поскольку мастера придумали оригинальный способ сохранить чистоту и великолепие. Птицы не могли садиться на крыши из-за их крутого наклона и из-за того, что шипы были расставлены шире, чем расстояние между птичьими лапами. Облицовка глазурованной плиткой также создавала скользкую поверхность, на которую ни одна птица не смогла бы взгромоздиться. Архитектурный стиль дворца. Несмотря на преобладание китайских мотивов, архитектурный стиль зданий во дворце находился под влиянием других культур. В западной части расположено необычное здание с ванной комнатой, демонстрирующее сильное арабское влияние. Названный залом воспитания добродетелей, он был спроектирован персидским архитектором и отличался сводчатым куполом и стенами, выложенными белой глазурованной плиткой. Помимо того, что во времена династии Мин этот зал был баней, позже он служил для распаривания бумаги, использовавшейся для каллиграфии императоров династии Цин. Еще одним выдающимся зданием во дворце, построенным не в традиционном китайском стиле, является беседка у бассейна духов, расположенная в знаменитом дворце Янси. Из-за пожара в Янси и необходимости строительства огнестойких зданий появился на свет Хрустальный дворец. Построенный по европейским архитектурным принципам, он должен был иметь бассейн на дне из стали и камня. Однако из-за нехватки финансирования и политических расприй в конце эпохи Цин проект был приостановлен. Коллекция ценных артефактов. С распадом империи Цин в 1912 году запретный город больше не был политическим центром китайского правительства. Однако последнему императору Пуи было разрешено проживать во внутреннем дворе дворца. После того, как он был изгнан из дворца, в 1924 году, годом спустя был создан Дворцовый музей, где многие ценные экспонаты были выставлены на всеобщее обозрение. Однако угроза японского вторжения в 1930-х годах вскоре вынудила китайцев эвакуировать драгоценную коллекцию в безопасное место. Некоторые из наиболее важных артефактов были отправлены в различные места, такие как Гуанси, Шэньси и Сычуань. После войны они были восстановлены и возвращены во дворец-музей. Сегодня дворец-музей известен своей впечатляющей коллекцией, насчитывающей около 2 миллионов артефактов, представляющих большую историческую ценность, включая картины, скульптуры и печати. Культурная революция. После 1949 года Китай попал под власть коммунистов, что привело к радикальным реформам, таким как пятилетний экономический план, направленный на модернизацию сельскохозяйственного сектора. В 1960-х годах Коммунистическая партия Поднебесной начала культурную революцию, чтобы очистить общество от существующих капиталистических и традиционалистских элементов. В частности, она стремилась избавить китайское общество от 4 старых привычек, старых идей, старой культуры и старых обычаев. Дворец-музей, который, несомненно, олицетворял все 4 эпохи, стал невольной мишенью. При поддержке председателя Мао Цзэдуна хунвейбины штурмовали запретный город, полной решимости уничтожить бастион 4 стариков. К счастью, премьер-министр Китая Чжоу Энлай направил армейский батальон для охраны дворца, тем самым предотвратив его прискорбное разрушение. Все ворота дворца были опечатаны,
чтобы предотвратить дальнейшее разрушение с 1966 по 1971 год. Обитель кошек. Рассказы об императорских гаремах издавна описывали драматические драки между наложницами, когда они требовали внимания императора. Но знаете ли вы, что в запретном городе жили кошки? Исторически действительно было известно, что наложницы династии Мин и Цин держали их в качестве домашних животных. Таким образом считается, что некоторые из современных кошек в запретном городе являются потомками королевских кошачьих. Однако многие из них здесь бездомные животные, которые либо забрели во дворец, либо были брошены у главных ворот. Помимо того, что кошки в запретном городе развлекают туристов, они играют важную роль в контроле популяции грызунов и не дают мышам разрушать древние сооружения. В свою очередь, руководство музея заботится о них, кормя, вакцинируя и согревая зимой. Холодный дворец. Поклонникам драм китайского периода наверняка знаком термин «холодный дворец». Часто изображаемые как отдаленные, захудалые помещения без роскоши, типичные для императорского гарема, эти резиденции содержали заброшенных наложниц, которых избегали другие обитатели дворца. Однако знаете ли вы, что в запретном городе не было дворца, носившего именно это название? Это объяснялось тем, что термин «холодный дворец» просто относился к резиденциям наложниц, которые совершили ошибки или потеряли благосклонность императора. Несмотря на то, что в запретном городе официально не было такого названия, дворец Великого Великолепия, расположенный на северо-восточной стороне внутреннего двора, часто ассоциировался с ним. Ныне являющийся пристанищем для королевских золотых и серебряных изделий, дворец Великолепия был местом, где супруга Гун, наложница императора Ван Ли из династии Мин, провела свое жалкое 30-летнее заточение. Привидения. Запретный город пережил свою долю несчастий и трагедий во времена двух династий. Неудивительно, что это стало поводом для множества слухов и легенд, особенно тех, которые связаны со сверхъестественным. В течение многих лет истории о плачущей женщине в белом, бродящей по дворцу ночью, интриговали как местных жителей, так и туристов и охотников за привидениями. В некоторых рассказах также говорилось о том, как дворец посещали призраки тех, кто был убит или обезглавлен императором. Одним из мест таких рассказов был узкий проход, который был найден во внутреннем дворе. Легенда гласит, что по этому проходу глубокой ночью выносили мертвые тела из дворца. На протяжении многих лет сообщалось о бесчисленных наблюдениях призраков вдоль дорожки. Постоянные истории о сверхъестественном, наряду с тем фактом, что дворец закрыт с 5 часов вечера, еще больше подпитывали популярное представление о запретном городе, как о таинственном месте с привидениями. 27. Тайна китайской мумии. Синьчжуй была супругой императорского наместника округа Чанша во времена династии Хань. Возможно, ее имя кануло бы в лету, если бы после смерти ее не мумифицировали. Тело этой китаянки удивительным образом сохранилось через 2100 лет после ее смерти, и сегодня над загадкой мумии леди Дай ломают головы ученые. Китай – возвышенность на Вандуй в провинции Хунань. Здесь в 1992 году китайская армия проводила крупномасштабные военные учения. В одном из холмов саперы прорыли тоннель и неожиданно наткнулись на загадочное сооружение. На 12-метровой глубине находилась гробница в виде перевернутой пирамиды. В ней обнаружили 4 саркофага, аккуратно вложенные друг в друга. В одном из них лежала завернутая в шелк мумия женщины. Ее тело не было похоже ни на древнеегипетские, ни на перуанские мумии. Оно было законсервировано совершенно необычным образом. Вскрытие загадочной мумии дало удивительные результаты. Тело весило 35 килограмм, суставы сохранили подвижность, а мышцы не утратили эластичности, даже кожа сохранила свой естественный оттенок. Мумии людей или животных – это мертвые тела, кожа и органы которых были сохранены, случайно или намеренно. Разложение тканей может быть предотвращено путем недостатка воздуха, низкой влажности, высокой или низкой температуры или воздействия химических веществ.
Это означает, что тело не разлагается до тех пор, пока оно хранится в сухом и прохладном месте. Мумии были обнаружены на всех континентах. К примеру, в Египте насчитывается более миллиона мумий животных, в основном кошек. В Древнем Египте, когда умирал фараон, то считалось, что он просто переходит в загробную жизнь и превращается в одного из нескольких богов, которым поклонялись в то время люди. Египтяне использовали процесс мумификации, чтобы сохранить тела и предотвратить их разложение. Преднамеренная мумификация впервые была зафиксирована еще во времена Второй династии, то есть в 3400 году до нашей эры. Вскоре она стала неотъемлемой частью египетского ритуала похорон, естественно, не для всех. Иногда уходило до 70 дней, чтобы правильно бальзамировать тело. В Азии же мумии сохраняются разве что случайно, вследствие того, что людей хоронили в, так сказать, нужном месте, где сама окружающая среда выступала в роли средства для сохранения тела. Поэтому азиатские мумии наиболее часто встречаются в пустынных районах Ирана и бассейне реки Тарим. Мумии находят и в более влажном азиатском климате, но их очень трудно восстанавливать, поскольку тела очень быстро распадаются после того, как их достают из могил, в силу условий теплого и влажного климата, которым они неожиданно подвергаются. Мавандуй – это археологические раскопки в Чанше провинции Хунань, получившие широкую известность благодаря уникальным находкам. Помимо тел 3 человек там были найдены: первое – шелковые погребальные знамена. Прекрасно сохранившаяся роспись дает богатый материал для изучения космологии царства Чу. Второе – шелковые карты. Третье – 28 трактатов по астрономии, истории, медицине и прочим наукам, а также древнейшая из известных копий стратегий сражающихся царств и Цзина и Даэдэ-Цзина. 3 найденных тела – это тело маркиза Дай, его супруги Синь-Чжуй и, предположительно, сына. Книги были обнаружены в 3-й из могил, они относятся к 168 году до нашей эры. Многие из них были известны только по названию, а ряд других, как, например, комментарии к Цзину, приписываемые Конфуцию, были абсолютно неизвестны. Для надписей на шелке характерно вертикальное расположение строк. Особый интерес из 3 тел представляет именно тело Синь-Чжуй. Выяснено, что это была состоятельная китайская женщина времен династии Хань, которая умерла около 160 года до нашей эры, в возрасте примерно 50 лет. Ее мумия одна из наиболее хорошо сохранившихся со времен античности. Гробница Синь-Чжуй была устроена в виде перевернутой пирамиды и находилась в 12 метрах под землей. Ее тело было обернуто шелком и помещено в 4 разукрашенных саркофага с плотной обшивкой. Ее тело не было похоже ни на древнеегипетские, ни на перуанские мумии. Оно было законсервировано совершенно необычным образом. Мумия плавала в 80 литрах желтоватой жидкости. Через 5 минут после обнаружения таинственного склепа эта субстанция в буквальном смысле испарилась, от нее не осталось и следа. Эти меры затрудняли доступ к телу воздуха, влаги и бактерий, тем самым замедляя процесс разложения. Могила была засыпана 5 тоннами угля и метровым слоем глины. Над уровнем почвы был насыпан 15-метровый курган. В мир иной Синь-Чжуй сопровождала до 1000 предметов, большая часть которых была призвана обслуживать ее повседневные нужды. На 30 бамбуковых блюдах была разложена пища, вместе с рецептами любимых блюд покойной. В саркофаге Синь-Чжуй обнаружили десятки книг по медицине. В них до мельчайших подробностей описывались сложнейшие операции по увеличению мозга, по пересадке и шунтированию сердца. В Древнем Китае знали о медицине будущего. Еще одна, поразившая археологов находка, покрывала Синь-Чжуй. На куске шелка, размером примерно метр на метр, была нарисована карта. На ней территории 3 китайских провинций в масштабе 1 к 180 тысячам. Карта выглядела так, как будто она составлена по фотографиям с околоземной орбиты. Шелковую карту сопоставили с современными изображениями китайских территорий, сделанными спутниками НАСА. Невероятная точность поразила американских ученых. Ни единой ошибки.
При вскрытии в венах покойной была найдена кровь, внутренние органы сохранились так, как будто смерть наступила всего несколько недель назад. Суставы сохранили способность к движению, кожа – эластичность. Исследование мумии подтвердило, что аристократки древнего Китая вели не самый здоровый образ жизни, ели много жирной пищи, мало двигались, следствием чего становились избыточный вес и суженные коронарные артерии. Предполагается прижизненный вес в 120-140 кг при росте 150-152 см. У Синь-Чжуй были проблемы с позвоночником, в кишечнике обнаружены ленточные черви. Необычная бальзамировка тела, позволившая ему так сохраниться, книги по медицине, покрывала карта, как объяснить столь глубокие познания древних китайцев в медицине и топографии. Почему эти знания не сохранились? Прошло более 30 лет, а тайны загадочного саркофага Синь-Чжуй до сих пор не раскрыты. 28. В Китае есть подземный город-подземелье, где живет более 1 миллиона человек. Удивительные кадры, показывающие жизнь в подземном пекинском бомбоубежище, также известном как Великая подземная стена. В конце 60-х, начале 70-х годов XX века сеть тоннелей под китайской столицей строилась в качестве оборонительного объекта на случай атомной бомбардировки. В последующем подземный город утратил свою необходимость, с 2000 года став туристической меккой. Удивительно, но в этих узких тоннелях живут люди, по данным английской газеты The Sun, миллион малообеспеченных жителей столицы из рабочего класса ютятся в обустроенном подземелье. Жизнь там не сахар, однако выбора у них нет и покидать обжитое пространство, порядка 85 квадратных километров, столичные резиденты не хотят. Глубина залегания подземного комплекса составляет от 8 до 18 метров. Туннели были прорыты в качестве бомбоубежища во времена Холодной войны. В строительстве тоннеля принимали участие более 300 тысяч добровольцев из местных жителей. Туннели иногда пробивались в грунте, без использования тяжелой техники. В туннелях проживает до миллиона малообеспеченных рабочих, как сообщает The Sun. Раньше в подземный комплекс вели порядка 90 тайных ходов, которые располагались в магазинах и на улицах Циньмэня. На данный момент из незаблокированных входов осталось всего несколько, в том числе в доме 62 по улице Западного Домочана, Циньмэнь, пекинской текстильной фабрики ковров, дом 44, улица Синфу в округе Чунвэнь, и доме 18 по улице Дэчжалань, Циньмэнь. Большинство его нынешних жителей, которых, как считается, насчитывается до 1 миллиона, это рабочие мигранты и переселенцы из других провинций Китая, надеющиеся начать карьеру в самом важном из городов страны. Большая часть жилого пространства тесна и, конечно же, лишена естественного освещения. Но почему люди здесь живут? Все просто, арендная плата всего треть от стандартной наземной. Некоторые жители живут в комплексе десятилетиями, в то время как другие переезжают под землю, пока не заработают достаточно, чтобы арендовать наземное жилье. Власти Пекина пытаются бороться с незаконным бизнесом, поставив жителей фактически вне закона с 2010 года из соображений безопасности. Большую часть жителей удалось вывести на поверхность, но множество людей все еще снимают ночлежки. Строительство туннелей началось в 1969 году в разгар напряженности и опасений по поводу полномасштабного конфликта между Китаем и Советским Союзом, получившего в историографии название Советско-китайского раскола, продлившегося 30 лет с конца 50-х по конец 80-х годов, когда председатель Коммунистической партии Китая Мао Цзэдун сказал гражданам копать глубокие туннели, запасаться продуктами и готовиться к войне, они начали это делать, причем на добровольческой основе. В течение следующих 10 лет около 300 тысяч человек, в основном гражданские лица, построили необычную подземную сеть, которая по завершении строительства включала 10 тысяч бункеров, складов и производственных площадей, а также рестораны, театры и спортивные сооружения. По крайней мере, в том виде и качестве, какими они могли быть при ручном строительстве столь внушительного комплекса.
По некоторым оценкам тех лет, комплекс мог бы вместить все население Пекина. В то время около 6 миллионов человек. Туннели никогда не использовались по прямому назначению, но в последующие десятилетия местные общины переоборудовали их для размещения дешевых отелей и других предприятий. Возможно, в том числе и там, китайцы начали массово производить свой знаменитый ширпотреб 90-х. Комнатушки, которые сейчас используются как жилые помещения, в основном принадлежат частным домовладельцам. В комплексе были установлены многочисленные системы вентиляции. От ядовитых газов жителей подземного города могли защитить порядка 2300 вентиляторов. По всей видимости, они работают до сих пор. В квартирах есть кухни и другие жилые помещения. Несмотря на то, что будущее этих жилых пространств остается неопределенным, некоторые местные жители, как сообщается, работают с дизайнерами и проектировщиками, чтобы превратить пустующие туннели в более яркие и уютные гнездышки. 29. Археологи выяснили, как 3000 лет назад в Китае изготавливали бронзу. Древняя китайская цивилизация таит в себе огромное количество загадок, но на некоторые из них ученым все же удается находить ответы. Исследователи, похоже, раскрыли секреты производства бронзы, масштабы которого просто поражают. Из одной только гробницы Фуха, китайского генерала из династии Шан, археологи в 70-х годах прошлого века извлекли 1,5 тонны бронзовых изделий. Но еще больше ученых удивила информация, которую они получили из текста возрастом 2300 лет, известного как Каагон-Дзия. Полученные данные говорят о том, что производство бронзы в Поднебесной было куда более сложным, чем предполагалось ранее. Каагон-Дзия – технологическая энциклопедия Древнего Китая. Ученые пытались расшифровать Каагон-Дзия на протяжении десятилетий. Этот текст представляет собой технологическую энциклопедию Древнего Китая. Отдельные ее части были написаны еще 2500 лет назад. Книга была включена в библиотеку династии Хань в середине II века до нашей эры. Текст касается изготовления не только бронзы. Здесь можно найти информацию даже о том, как в Китае производили музыкальные инструменты и кареты. Также подробно описаны правила строительства городов. Среди прочего, текст содержит и 6 рецептов литья бронзовых изделий. Для разных предметов, таких как топоры, мечи или сосуды, рецепты бронзы разные. Однако все рецепты содержат 2 основных ингредиента цзинь-си. Но что это за компоненты? В современном китайском языке цзинь означает «золото». Однако ранее слово могло означать сплав меди или даже просто металл. Си обычно интерпретируется как олово, но истинное значение этого слова в Древнем Китае также неизвестно. Изначально ученые предположили, что речь идет о сплаве меди и олове. Однако в бронзовых изделиях того времени было обнаружено большое количество свинца. Древний рецепт приготовления бронзы. Единого мнения относительно ингредиентов цзинь и си у ученых нет. Поэтому возникла идея найти ответы в химических анализах древних бронзовых монет, которые были проведены ранее. Надо сказать, что в тексте Каагон-Дзия о производстве бронзовых монет ничего не сказано. Вероятно, их изготавливали на специализированных монетных дворах под централизованным административным контролем. Однако, по мнению исследователей, технологии могли быть похожими. Результаты исследования монет говорят о том, что чаще всего они произведены из 2 сплавов. Один был выполнен на основе меди, олова или свинца, а другой из свинца и меди, о чем сообщает издание Antiquity. Ученые предполагают, что изначально изготавливались сплавы в виде слитков, после чего они отправлялись в бронзовые цеха, где из этих слитков отливались готовые изделия. Однако изготовление изделий из слитков добавляет ряд сложностей в производство, транспортировку и поставку металлов. Как была организована сеть снабжения в Древнем Китае, ученые сказать не могут. В древнем китайском рецепте приготовления бронзы рано ставить точку. Не все эксперты согласны с выводами о том, что бронза производилась из 2 заранее подготовленных сплавов. В частности, археометаллург Цзинь Цзюньмэй
сотрудник Кембриджского университета, ставит это утверждение под сомнение. По его мнению, нет аналитических данных, которые бы подтвердили, что цзинь и си не являются чистой медью и оловом. Дело в том, что вопросы возникают к самой книге Каагон Дзия. По мнению ряда экспертов, текст не является техническим руководством. Скорее всего, он был написан для использования административными надзирателями, которые следили за придворными ремесленниками. Поэтому техническая информация могла быть максимально упрощена для лучшего понимания. То есть текст был написан не самими ремесленниками и не служил для них руководством. По этой причине техническая информация зачастую расплывчата и не совсем совпадает с данными, которые содержатся в других источниках Древнего Китая. Отсюда следует, что в книге слова «цзинь» и «си» могли означать чистую медь и олово. При этом о наличии других ингредиентов, таких как свинец, книга попросту умалчивает. Несмотря на возможную ошибку ученых, Цзинь Цзюньмэй положительно относится к попытке переосмыслить древние рецепты. Знания о том, как работали бронзовые цеха и как выполнялись изделия, помогут лучше понять цивилизацию. Что же касается производства бронзы, ученым необходимо еще поработать, чтобы сделать окончательные выводы. 30. Исчезновение Пэнцзяму. Лабнор – это высохшее соленое озеро в китайской провинции Синьцзян. В настоящее время это пустыня, выделяющаяся своей экстремальной погодой и постоянно меняющими положение песчаными дюнами. Это опасное и отдаленное место, и именно это заставило Пэнцзяму взяться за его изучение. Пэн, биолог из Шанхайского института биохимии и клеточной биологии, участвовал в многочисленных научных экспедициях в Лабнор и другие районы Синьцзяна. Культурная революция 1966-1976 года приостановила исследовательскую деятельность Пэна и его коллег, но летом 1980 года Пэн смог организовать еще одну экспедицию в Лабнор. 17 июня Пэн в одиночку покинул лагерь, чтобы поискать воду. Больше его никогда не видели. Широкомасштабные поиски с привлечением военнослужащих, которые проводились как на земле, так и с воздуха, не нашли никаких следов Пэна. Вполне вероятно, что его погубили суровые погодные условия пустыни, но в ходе многочисленных поисков в течение года тело так и не было обнаружено. Интересно, что ходят слухи, будто бы Пэн покинул Китай и бежал в США. Фактом является то, что в сентябре 1980 года сын Дэн Сяопина сообщил, что видел пропавшего ученого в ресторане в Вашингтоне. В заключении видео хотим рассказать вам несколько интересных фактов о Китае. Миллионы китайцев живут в пещерах. В провинции 30 миллионов китайцев живут в пещерах. Многие пещерные дома передаются по наследству, уже многие поколения, а другие арендуются за $30 в месяц. Когда они выставляются на продажу, то цена может достигать $45 тысяч. Все пещерные дома не похожи друг на друга, одни лучше, другие хуже. Не все дома оснащены электричеством и водопроводом. Благодаря природной энергии в них прохладно летом и тепло зимой. Даже лидер Китая Си Цзиньпин когда-то жил в пещерном доме. Смог. Во многих мегаполисах Китая без маски гулять по улицам некомфортно. Многие китайцы без масок не выходят на улицу. Многие носят маску как профилактическое средство против инфекционных болезней, но в основном потому, что дышать загрязненным воздухом очень вредно. Вред от выкуренной в день пачки сигарет равносилен вреду от прогулки по улицам Пекина без маски. Смог, как и Великую Китайскую стену, видно из космоса. В Китае загрязнен не только воздух, но и вода, 90% всей питьевой воды в Китае загрязнена. В Китае существует гусиная полиция. В год Китай тратит на армию $200 миллиардов, в то время как в США 600 миллиардов. При обучении военных используют старые методы, включая и старую форму. До сих пор военные пришивают белые воротнички к гимнастерке. Кроме того, в горловине гимнастерки находятся специальные булавки, которые колют в шею и не дают солдату заснуть на посту. Кроме собак, в армии служат и гуси, которые выполняют патрулирование территории.
В китайской армии также есть голубиные войска, в которых насчитывают более 10 тысяч почтовых голубей. Все это придет на помощь, если высокие технологии выйдут из строя. Реинкарнация вне закона. Китай оккупировал Тибет в 1950 году и продолжает искоренять тибетскую культуру и выгнал тибетского ламу в Индию. Коммунистические лидеры запретили говорить и верить в реинкарнацию тибетских монахов. После съемок там фильма «7 лет в Тибете» Брэду Питту запретили въезжать в Китай на 15 лет. Кроме запрета реинкарнации, в Китае появился закон, принуждающий посещать членов своей семьи, которым исполнилось более 60 лет. Подружки невесты в аренду. В онлайн-магазинах можно взять в аренду дешевый китайский свадебный наряд. Оригинальное платье можно приобрести здесь за $150. К нему в комплекте можно подобрать и подружек невесты за $30 в неделю. В Китае больше христиан, чем в Европе. В стране больше христиан, чем в Европе и США. 10% китайцев относят себя к государственной религии, а 6% считают себя атеистами. Другие китайцы практикуют такие религии, как даосизм, буддизм, конфуцианство и ислам. Степень в бюстгальтерных науках. Никто не подумает, что можно получить степень кандидата наук в бюстгальтерных науках. В Гонконгском политехническом университете можно получить научную степень в вопросах, связанных с экспортом текстильных товаров, так как Китай является самым большим в мире экспортером. В Китае есть целые города, которые специализируются на производстве носков или бюстгальтеров. Регулирование рождаемости. С 1980 по 2015 года существовал закон, который разрешал иметь одного ребенка в семье. С учетом старения нации и в связи с экономическими перспективами позже было разрешено рожать 2 детей. Многие китайские семьи стараются рожать мальчиков чаще, чем девочек. В год в Китае проводят более 9 миллионов абортов, за 35 лет здесь произвели 400 миллионов абортов. До сих пор китайцы должны получить официальное разрешение на рождение ребенка. Часовые зоны. Территория Китая похожа на территорию США. Разница в том, что Китай находится в 5-часовых зонах, но официально принята одна. Это очень удобно для путешественников. Неудобно самим жителям, так как солнце встает и садится в разных зонах по-разному, а время на часах одинаковое. Есть такие провинции, где солнце еще не успело подняться, а на часах уже 10 утра. Варить яйца в моче. Ежегодно в стране уничтожается 20 миллионов деревьев на изготовление 45 миллиардов палочек, которыми китайцы едят. Прежде всего необходимо отметить, что нормальную еду тоже едят в Китае. Более половины мирового поголовья свиней идет на приготовление блюд именно здесь. Можно попробовать не только свинину, но и яйца, сваренные в моче невинных мальчиков и мужчин. Это считается деликатесом. Китайцы также едят больших тараканов, мышат, утиные эмбрионы. Декоративный окрас собак. Собак в Китае не только едят. Сотни собак в Китае окрашивают под тигра, зебру, панду и радугу. У одних шерсть окрашена абстрактными узорами, у других на мордах красуются большие брови и усы. В 2013 году разукрашенного подо льва мастифа демонстрировали в зоопарке и обманывали посетителей несколько дней. Коты избежали участи раскрашивания. Унизительное отношение к женщинам. В связи с ограничением рождаемости и страстью китайцев к рождению мальчиков, продолжателей рода, отношение к девочкам и женщинам в Китае оставляет желать лучшего. На 100 женщин в Китае приходится 143 мужчины. Женщины стали объектом контроля и собственности, а их профессиональная принадлежность оспаривается и высмеивается в мужском обществе. Несмотря на глобализацию и мировой феминизм, в Китае отношение к женщинам не улучшилось. До замужества девушка должна сохранять девственность, даже если ей уже далеко за 25. Если девственность утрачена, то обязательно необходимо сделать операцию, стоимость которой составляет более $700. Рост строительства.
Если в стране живет огромное количество людей, то необходимо много жилья, но в Китае перестарались. За 3 года, в период с 2011 по 2013, в стране построили больше жилых домов, чем в США за весь 20 век. Каждые 5 лет появляются новые небоскребы, и так уже на протяжении 70 лет. В Китае 15 мегаполисов. В каждом живут более 10 миллионов людей. В Китае пустует 64 миллиона домов, включая целые города. Угрожающий рост патологий новорожденных. В Китае каждые 30 секунд рождается один ребенок с дефектами. Ежегодно количество новорожденных с патологиями насчитывает 900 тысяч детей, что составляет 20% населения. Это очень печально, но неудивительно в связи с катастрофическим загрязнением воздуха и воды химикатами. Кроме того, необходимо обратить внимание и на рацион. Геймеры проходят принудительную реабилитацию. Коммунистический Китай запретил населению пользоваться Facebook, запрещен на территории РФ и Twitter. В Китае запрещены игровые приставки в связи с тем, что население страны становится зависимым от киберпространства. По всей стране построены лагеря, где геймеры проходят физическую реабилитацию. Участники проектов проходят интенсивный курс физической подготовки, носят униформу и спят за решетками. Несмотря на запрет и блокировку многих сайтов, 95 миллионов китайцев все же пользуются социальными сетями. Китай – король поделок. В Китае производят практически все то, что производят в разных странах мира. Китайское правительство борется с подделками, но их количество не уменьшается. В 2011 году правительство закрыло 13 тысяч фабрик и арестовало 3000 человек. 67% всех мировых подделок делают здесь, и это никогда не прекратится, так как такой бизнес приносит ежегодно 250 миллиардов долларов. Покупка места в тюрьме. Ежегодно в Китае от изнурительного труда умирают 600 тысяч человек. Уровень самоубийств тоже высокий. Если какой-нибудь богач не хочет сидеть в тюрьме, он может заплатить, и кто-то отсидит за него. Все начинается еще с момента судебного заседания, когда вместо настоящего преступника появляется другой человек, а власти закрывают на это глаза. Если же богач попал в тюрьму, то есть и другой способ. Если заключенный создаст высокотехнологичное изобретение, то срок могут уменьшить. Это тоже коррупционная схема, так как изобретение могли сделать на воле, приобрести за деньги родственники заключенного и выдать за его изобретение. 100 миллионов человек в Китае живут менее чем на $1 в сутки. Знаменитое печенье с предсказаниями на самом деле не является традиционным в Китае. Это кондитерское изделие впервые было изготовлено в Сан-Франциско в начале прошлого столетия. Когда в любом зоопарке мира рождается детеныш большой панды, его перевозят в Китай для расширения генофонда. В ином случае зоопарку просто запрещается содержать больших панд. С 2009 года в Китае заблокированы Facebook, запрещен на территории РФ, Twitter и The New York Times. По статистике, каждая третья пара носков в мире изготовлена в районе Датан китайского города Чжуцзи, известном как город носков. В 2023 году более 30 миллионов мужчин в Китае не имели даже возможности жениться по причине дисбаланса полов. Настольный теннис – национальный вид спорта в Китае. Серия игровых консолей PlayStation нелегальна в Китае. Каждые 5 дней в Китае возводится новый небоскреб. 71% людей в Китае измеряют свой успех вещами, что делает китайский народ наиболее материалистическим в мире. В 1973 году Китай предложил США 10 миллионов китаянок, так сказать, на экспорт для повышения рождаемости. В период с 2011 по 2013 год в Китае было использовано больше цемента, чем в США за все 20-е столетие. Половина всех свиней в мире живет в Китае. В Китае находится 4 мегаполиса с населением более 10 миллионов человек.
уже это превышает численность населения большинства стран мира. В Китае смертная казнь присуждается и осуществляется в 4 раза чаще, чем во всех остальных странах мира вместе взятых. Например, руководство компании в Китае может быть приговорено к смертной казни за мошенничество. По экономическим показателям Китай обогнал США в 2014 году. Игра слов и каламбур считаются противозаконными на китайском телевидении или в рекламе. Между материковым Китаем и Макао находится мост, где автомобилистам приходится переключаться с левостороннего движения на правостороннее и наоборот. Во времена династии Хань император У-Ди очень увлекался лунным светом. Он приказал построить гигантское зеркало из бронзы и полированного металла, чтобы оно отражало лунный свет в садах его дворца по ночам. В Древнем Китае было время, когда правительство ввело налог на волосы. Каждый взрослый мужчина должен был заплатить налог за длинный хвост, который был символом социального статуса во времена династии Цинь. В Древнем Китае павлины считались священными птицами. Император и его королевская семья были очарованы ими. Это даже было препятствием для того, чтобы кто-либо, кроме императора, мог владеть павлином. В Древнем Китае свадьбы призраков были традицией. Умершему неженатому человеку находили пару, живую или также мертвую. Эта практика была направлена на то, чтобы в загробной жизни они могли создать семью и продолжить родословную. Мужчины Древнего Китая с удовольствием и по собственному желанию подвергались кастрации. А все потому, что евнухам разрешалось быть слугами императора. Для бедняка процедура являлась уникальным шансом на лучшую жизнь. Частенько мамы и папы сами спешили кастрировать сыновей из-за этой возможности. Если же ваша родня не провернула этого с вами в детстве, во взрослом возрасте кастрировать себя было весьма популярным карьерным шагом. В Древнем Китае прорицатели вырезали вопросы на бычьих костях или панцирях черепах. Затем они нагревали их до тех пор, пока те не треснут. Потом полученные узоры интерпретировали как ответы из духовного мира. Вопросы варьировались от государственных до личных. Можно было узнать о погоде, исходе войны или даже беременности. Китай – родина бумажных денег. Китайцы начали использовать бумажные деньги во времена династии Тан в 618-907 годах нашей эры. Эта ранняя форма денег сильно отличалась от той, что мы используем сегодня. Китайцы – пионеры в области использования туалетной бумаги. Они использовали ее еще в VI веке нашей эры. Однако это были не мягкие рулоны, а большие листы из таких материалов, как бамбук. Компас был изобретен в Древнем Китае во времена династии Хань в 206 году до нашей эры. В отличие от сегодняшних, стрелка на первых компасах указывала на юг. Бинтование ног практиковалось в Китае более 1000 лет, когда ступни молодых девушек крепко перевязывали, чтобы изменить их форму. Идеальный размер стопы составлял около 8 см, что достигалось путем болезненных и изнурительных практик. Полученные уродливые ноги считались символом красоты и статуса. А еще вызывали серьезные проблемы со здоровьем у женщин, прошедших эту процедуру. Самая старая в мире напечатанная книга была найдена в Китае и датирована 868 годом нашей эры. Это были времена династии Тан. Книга является копией Алмазной сутры, буддийского текста. Великий канал Китая считается самым длинным каналом в истории. Его строительство началось в V веке до нашей эры. Достроили его во времена династии Суй в 609 году нашей эры, а его длина составляет 1776 километров. На этом я бы хотел закончить это видео с 30 тайнами Китая, крупнейшей мировой цивилизации. Ну и уже по традиции, для всех досмотревших этот ролик до конца, предлагаю узнать бонусный факт. Самые длинные дорожные пробки. В Китае живет огромное количество людей, а значит, на китайские дороги выезжает огромное количество автомобилей. В августе 2010 года в Пекине
На трассе в сторону Тибета образовалась самая большая в мире автомобильная пробка. Длина ее составила 100 километров, и просуществовала она в течение 10 дней. В Китае можно быстрее доехать на мотоцикле, которому выделена отдельная полоса движения. В нем есть даже отдельная часть тротуара для пользователей смартфонами, чтобы они не создавали пробки среди пешеходов. Вот такими у нас получились 30 тайн Китая, крупнейшей мировой цивилизации. На экране вы можете увидеть несколько комментариев из предыдущего ролика. Надеемся, вам понравился материал, который мы собрали для вас. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делитесь своим мнением о ролике. Знали ли вы бонусный факт? Все это очень важно для нас и позволяет продолжать радовать вас новыми, надеемся, еще более интересными видео. Отдельно хочу поблагодарить всех поддержавших наш канал материально зрителях в это непростое время, их имена вы можете увидеть в описании ролика. Благодарю за просмотр этого видео и прошу подписаться на канал Книги, Истории, Факты, нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. Вам наверняка понравится. Я расскажу еще много интересного и познавательного. Прошу при возможности помочь каналу, заглянув в описание этого видео, и поддержать любым удобным способом. Ваши комментарии и то, что вы делитесь нашими видео в самых разных социальных сетях и мессенджерах, помогают развитию нашего канала и позволяют понять, что прилагаемые нами усилия не напрасны.